Помышляю день страшный и плачусь о деянии моих лукавых. Како отвещаю бессмертному царю или коим дерзновением воззрю на судью блудный ас. Благоутробней, отче, единородный сыне и душа святый, помилуй мя. Отблеск луны капризной сердце не обогреет. Я ухожу из жизни, но ни о чем не жалею. Лампадный огонь над иконой еле заметно тлеет. Болезнью кадру прикованная, лишь о грехах сожалею. Путь к небу тернист и сложен, и все же молюсь, как умею. Благодарю тебя, Боже, и о грехах сожалею. Прежде чем в вечность уйду я, к небу воззвать посмею. Ангел мой светлый ликует, а я о грехах сожалею. Слыша небесное пенье, верю, воскреснуть сумею. Даруй же, Боже, спасенье, а я ни о чем земном не жалею. Сожалею я только о том, что мир бренный не живет со Христом, и в нем не стало любви, и души стали теплохладны. Боже праведный, благослови, не отвергни своих блудных чад ты. Боже праведный, не отринь их грешных сердец покаяния. В мрачном вихре сердечных глубин, в тяжких муках духовной брани, мир наш полон пустой суеты. Зреют гроздья вселенского гнева. Не за это ведь, Господи, ты распинался на крестном древе. Боже праведный, усмири окаянные души наши, светом истины озари, доминует нас гибели чаша. Помолимся вместе, братья и сестры, и гром отведем небесный. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас, помилуй нас, помилуй нас. На грешной земле нашей ранит неправда душу, и разрывают грудь ее стрелы, потому сердца людей сковала стужа, и память веков оцепенела. В сумраке тьмы безглазой, в мглистом тумане ночи, плачут Христовы язвы и болью людской кровоточат. Повсюду позор бесчестия, хлад апокалиптической сени, но слышу благую весть я в церковном молитвенном пенье. Любви, оскудела вера, все сильней, все слышней поступ зверя. Так помолимся Богу, братья и сестры, и гром отведем небесный. Боже мой, Господи, сердце моего, наполни сердце мое Твоей божественной любовью, и от Духа Святаго Твоего дашь тьми. Господи, Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных, присоединяйтесь все. Господи, Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных. Господи, Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных. Пусть содрогнется вселенная в муках святых обновления и восстанет в одеждах нетления светлая душ воскресенье. Да, воскресенье, и я снова жива, не кончается жизнь. Небес синева позвала меня ввысь, и мир содрогнулся, и дрогнул полог. Круг скорбный замкнулся, закончился срок. Я боль полюбила, простила врагов, обиды забыла,
познала любовь. Вновь сердце коснулись молитвы слова: «Слава тебе, Боже!» Я к жизни и к Богу вернулась, я снова жива. Ведь кто ны разлучит от любви Божия во Христе Иисусе, Господе нашем? Скорбь ли, теснота, гонение и глад, нагота иль меч, як уже исписано, не возмогут нас разлучить от любви Божия. Ни смерть, ни живот, ни ангелы, ни начало, ни же силы, ни настоящее, ни грядущее, ни высота, ни глубина, ни ина тварь кая не возможет нас разлучить от любви Божия. Я же во Христе Иисусе, Господи нашему.